Вздрогнет проржавевшая земля, горы словно воск в огне растают. Поздно прощение умолять и пытаться крест творить перстами. Время, данное подопытной земле, с дымом растворилось снова вечность. В страхе нечестинцам обомлеть, беззащитным оправдаться нечем. Будет ли для памяти дан шанс обозреть, что было от Адама? В свете истины, без пустоты прекрас, к жениху с каким пришли приданным? Вспомнятся ли войны и террор, реки крови беззащитных стоны? Все-все-все Бог вымел, словно сор, что не сходится с его святым каноном. Красоты природы во сто крат, даже более улучшится по-райски, и Иегове море слез стирать морем доброты и океаном ласки. Невообразимо даже в мыслях, как Иисус придет на облаках, радуга пощады коромыслом нам напоминает то слегка. Боже мой, Отец благословенный, чуточку завесу приоткрыл. Шар земной есть истинный Освенцим, мы заложники неверия Колымы. Вся история, борьба души и плоти, уровень духовный понижали. Кто кого задавит и проглотит, параллели тлели на пижаме. Каждый озаботься о себе, укажи на свет в конце тоннеля. Можно ли в бездействии сидеть, веру не явить в достойном деле? 1 июня 2006 года.